Привіт, рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами традиційно на зв'язку кращий астролог України і не тільки Влад Рос. Вітаю Владе! Да, дорогі друзі. Я хочу не не, не, не зовсім ясно бачу, але все ж ясно бачу. Конечно, натоді ровно 12 років тому, я сказав, що в 2024 році Україну приймуть Європейський Союз, тобто перед нею двері і скажуть. Готовьтесь, мы хотим вас видеть здесь. Потому что ровно 12 лет назад Юпитер был в знаке Украины в Тельце. Мы приняли Евро-2012, это была презентация вхождения в Евросоюз. Ну а сейчас уже сегодня буквально начались переговоры и Зеленский в Брюсселе о вступлении Украины в Евросоюз. Так что прогнозы астролога Влада Росса сбываются. Ссылочка под описанием этого видео. Заходите на мой сайт www.vladross.com.ua по вайберу, по WhatsApp можете со мной связываться и заказывать натальные карты, годовые соляры. Ну и самое главное, что я вот сейчас как бы наблюдаю, что действительно прям в этом месяце решается судьба Украины, переговоры, всякие контракты, связи. И Евросоюз намечается на ближайшие годы. Ну а я отвечаю за свой базар. Следующий мой прогноз, дорогие друзья, 1 января 2030 года Украину официально примут в Евросоюз. А, Влада, я дійсно хочу сказати, не знаю, хто би там що не говорив, але я завжди відслідковую ті прогнози, які відбуваються в моїх ефірах. От в ефірах ясно бачу. І я хочу сказати, що е, жодного прогнозу, про який би ви говорили. Здійснилися всі до єдиного. Ну жодного промаху проти тих півроку, поки ми з вами виходимо на зв'язок. Я не побачила. Тож це я цим хочу підтвердити нашим підписникам, що дійсно так ми готуємось до великого, і воно дійсно буде так. Влада, що ж говорять, Ради, з... я прогнозую мільйони просмотрів на каналі бачу. Ні <кій> зразу вірю але, але в скором времени, например, к Новому году. Да? Там будуть випуски, які будут, я думаю, по мільйон просмотров. <кій> я теж це вірю. Влада, які ж трошки повернемося до України до ситуації внутрішньої. Знаємо, що дійсно, так як ви говорили, і навіть там збігаються дати червня були страшними для деяких українських міст, в тому числі і для Харкова, тому що були скинуті на Харків на місто авіабомби, які принесли дуже багато руйнувань. Влади, що кажуть зірки, які числа, які дати в липні можуть бути небезпечними для українських міст? ну, самая апофеоз неприятности у нас в середине месяца, именно в середине месяца Марс сходится с Ураном 15 июля. Да, и, конечно же, когда это сходится две планеты, Уран это связан с воздухом, с опасностью, которая не спадает с небес. Вот Уран всегда управлял небесами. У кого сильный Уран в гороскопе, например, на тайной карте, или восходящий, как у меня, то может предсказывать даже будущее, дорогие друзья. И по небесам вы видите судьбу людей, звезд, и Возможности. Ну, вот, вот у нас, конечно, середина июля, особенно вторая декада, начиная уже, наверное, с 10 июля по 20 июля, самая такая опасная, трудная и, конечно же, сложные ситуации могут возникать. Ну и это, конечно же, большой перелом может быть в воздухе. Наконец-таки мы можем увидеть первые F-16 в воздухе значит, над украинским небом. И, конечно же, это будет супер классная мощная защита для Харькова. Да? ну и особенно для перегорода Харькова это дергачи, которые недавно были расстреляны, значит авиабомбами, также там э, циркуны, вот которые тоже опасность там вот такая вот ситуация Салтовский район, да, Харькова. Mm -hmm. Вот все это короче уйдет на нет именно в этом месяце. Ну для всех харькачан могу заявить, значит система Петрова уже находится под Харьковом, также уже НАСАМС там у вас, это все противовоздушная оборона. А также СМ-5 итальянский приехал, и Хоук, который вас тоже будет оберегать. Ну и выбиты будут в ближайшее время последние С-300, С-400, которые стреляют по вам. А буквально летят эти ракеты. А за 2-3 минуты они оказываются в Харькове после того, как они вылетают из Белгородской области. Так вот, они все будут тоже уничтожены прямо в ближайшее время. А поэтому Харьков становится один, одним из безопасных городов. И это случится уже после июля месяца. Вот переломный момент, где в Харькове, Харьковской области мы все это будем отбивать в конечном итоге. Но и самое главное, что у каждого большого города Украины будет система Патриот в ближайшее время. Одесса, Львов, Харьков, значит, Днепр, Запорожье и Киев, конечно же. Да. Но в Киеве уже давно все есть, дорогие друзья. Поэтому самый безопасный город Украины – это Киев, особенно его центр. Поэтому, кто живет на Хрещатике, У вас все спокійно, ну а і суперспокійно ті, хто вже давним-давно, дорогі друзі, живуть на кончі заспі. Там завжди все можна спати спокійно. Вона ж називається кончі заспав. Ну заснуть і не проснуться. <рес> Влади максимально оптимістичний прогноз. Часто читаю коментарі, нас з вами звинувачують в тому, що ми занадто оптимістичні і до всього ставимося от якось отак от з, з таким з посмішкою, з сміхом. Таким. А, дорогі друзі, я можу зробити ставку, що Україна побідить в отравлення. От можете проти мене? І я також. Хто? Я, я на стороні влада. Влад <gib> на вашій стороні. <гиб> Тому я з великим оптимізмом і навіть не смотря, що моего двоюродного брата буквально на вулиці схватили и отправили на фронт. Я тоже оптимістично в этом плане выгляжу. Влад, я действительно с вами згідна, адже, как астролог, подтвердите мои слова, что мы ми... Самі створюємо реальність, і чим більше ми будемо в ситуації в емоційному стані, який пригнічує, тим довше ми от такою, якби своїм посилом затягуватимо негативну ситуацію і вводитиме себе в такий негативний стан. От тому я от хотіла просто завжди не доходили руки пояснити нашим підписникам і глядачам, що оптимізм, позитив, позитивний настрій, не дивлячись на. Все, що відбувається, тільки прискорює нашу перемогу, бо інакше ніяк влада. Так що ж би хотілося поговорити, В мірі так розважоваться, перелом і юлі починається, що Україна почне в конечному їй дадуть почати побіч. Потому що дорогі друзі, сепаратні переговори під закінчились. між Джо Байденом і Джейком Саліваном. З однієї сторони на рижки, нам, а, значить і. Значит, Лавровым с другой стороны. То есть продажа Украины и предательство закончилось, дорогие друзья, именно в этом месяце. И я вам хочу сказать только одно, что в ближайшее время Запад сделает все для того, чтобы Украина наконец-таки победила в этой войне. Просто они уже убедились, что договариваться с маньяками из КГБ не о чем, дорогие друзья. Что нет возможности никакой даже капитуляции Украины, потому что в Москве, в Москве хотят захватить всю Украину. Вместе с Киевом, с Одессой, с Львовом. Все земли Украины должны достаться им. Только сейчас там сбрекнули, там, значит, в Вашингтоне, наконец-таки до них дошло, до них, конечно, поздно доходит, что ни на какие мирные переговоры не пойдет значит, человек, похожий едва в последнее время на Владимира Путина. Конечно же, это маньячело абсолютно, но это уже никакой не Путин, это его двойник, дорогие друзья. И, конечно, те условия, где мы должны сдать Запорожье и Херсон, просто отдать им, но ну, уже никто не пойдет. Поэтому всех вас поздравляю, начинается перелом в войне, а Уран всегда переворачивает ситуацию. Марс это планета войны. Перелом в войне в пользу Украины начинается с июля месяца. А далі нас ждет побідоносне осінь. И, конечно, прі прекрасні слова групи. ДДТ осінь осінь. <рес> так, ми знаємо, що ми вже з вами говорили, що нас чекає восени. Це буде друга така переломна хвиля. Також на користь України. Владе, ви як астролог, всі зараз дуже багато говорять про ретроградний Сатурн. Розкажіть трошки нашим підписникам, що це таке, коли він відбудеться, чи вже відбувається і як вплине на Україну? Ну, ретроградний Сатурн він вже відбувся в іюні місяці, дав червні, якщо українською мовою. А от в іюлі у нас становиться ретроградний дорогі друзі. Вот. А с Сатурном какая ситуация? Вот вы заметили, дорогие друзья, что многие дела начали застаиваться в июне месяце. Как-то не очень быстро подписываются контракты. Вот у меня много клиентов, там всякие ворота миллионеры даже у меня есть, там бизнесмены. И вот я ему говорю, ну вот все, я железно тебе говорю, контракт будет подписан в ближайшее время, в течение недели. Потом проходит неделя, я говорю, ну в течение трех дней точно. Потом говорю, на Базе точно будет контракт, и вот сегодня он подписывает этот контракт, и ему в банке задерживают деньги, потому что заблокировали перевод, потому что должны проверить вот эти полмиллиона долларов, откуда у вас средства происходят. Я говорю, и сейчас все равно получишь. Поэтому Сатурн это большой тормоз, и когда вот ретроградный Сатурн, то все дела тормозятся особенно в плане деятельности, реализации и бизнеса, да, тех людей, которые настроены на какие-то долгосрочные проекты. А вот Нептун, когда становится ретроградным в июле месяце, то это лучшее время, особенно 2 июля, бросить пить, курить, бросить наркотики, избавиться от психологической зависимости. И вообще это лучшее время, чтобы получить свой психологический портрет личности, например, если вы закажете у меня натальную карту рождения, ссылочка под описанием этого видео, а также обратиться к психологу, значит, какие-то узнать свои мотивации, узнать свое профессиональное предназначение, вот, и сильным образом повлиять на свою психологию. Лучше, чем 2 июля, когда Нептун станет ретроградом, а в 13.40 вообще нету времени супер классное вот во всем, наверное, году. Вот. На ретроградній Меркурії все можна бросити піці куріт. Поэтому викурюйте последнюю сигарету в 13.40 и і Все, навсегда. <реш> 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 Влада, я впевнена, вас завжди слухають наші підписники і дослухаються і до цієї поради. Влада, як ви вважаєте, ми точно з вами знаємо, що Україна переможе, точно знаємо. Е навіть знає, ну я знаю, що і ви знаєте. Ми просто ще не час якби озвучувати коли, але вже початок уже запущений. А що ж чекає Рашку? Ну розвал, розвал. Я вже давно тут уже буде 3-4 розпінаюся на всіх. на своем канале Влад Рос, на него можете подписываться, на других каналах. И на политике я много на, об этом наговорю, что Россия развалится при ухождении Плутона в Водолей. Плутон будет находиться в Водолее 20 лет, дорогие друзья. Поэтому в ближайшие 20 лет, я думаю, где-то ближе к середине этого срока от Российской Федерации не останется ничего. Отвалятся и ножки, и рожки, и первым с делом Дагестан, где происходили ужасающие события на предыдущей неделе. Я говорил, что какая-то ситуация ужасающая, значит, э, ровно через год после похода Пригожина на Москву должно произойти. И мы тут видим сожженная церковь в Дагестане, там перестрелка в Дагестане. Ну и дьявольский ливень за всю историю в Москве не было никогда такого ливня, как в этот раз, дорогие друзья. Чуть не смыло этот вражеский дьявольский город. Я вам хочу сказать, больше. Самый критический, негативный город в мире это Москва. Самое дьявольское дно, которое только может быть. Не, не случайно в переводе с финно Москва это черная, темная вода. Вот, ну, болота, они и... болота, вон и болота. Я не знаю, Влада, че були вы в Москве, но я Москва, ще до цих да, подій... по еще до всех этих подий... По-другому що з татарского это еще и мечеть. Да, так. <св>... 에, ну, тому что э, после відвідин Москвы я была в Москве, І я хочу сказати, що дійсно от енергетично надзвичайно неприємний. Ще до 2014 року я була. От тільки ти вийшов там з літака, тобі вже хотілося знову зайти в літак і ну настільки там дискомфортно. Да. А я припарковував свій автомобіль у 2013 році, прямо під стінами кремля. Ага. І всіх штрафували, але у мене були українські номера, так що штраф нашої був з лікаря, припаркував. прошелся на Красную площадь, и мои детские такие, я думаю, это громадная большая площадь, и как я удивился, когда увидел маленькую площадку. Дорогие друзья, Майдан в незалежности гораздо больше, чем это не небольшая... Так, это Крас... так только сдается, действительно. И, Влада, да. я не могу не подтвердить ваши слова, что э, мы начнем Россию разваливать, а природа и силы нам в этом помогут. Владе, надзвичайно вдячні вам, що виходите з нами на зв'язок, даєте такі точні і влучні прогнози. Підписникам. Я нагадаю ще раз, що якщо у вас є бажання особисто звернутися до Влада роса, контакти майстра будуть в описі цього відео. Дякую, влада. Дорогі друзі, ставте лайки, якщо вам подобалося. А так все буде замечательно. А якщо ви поставите лайки, то Україна точно підбуде. И до новых встреч на канале Ясно Бачу с Тетяною Гай!